But still, the Kanishta Bhakta is
a very special person. Но тем не менее, конечно, Бхакта является очень особой личностью. And we should always respect even the Kanishka Bhaktas. И поэтому всегда должны выражать почтение Канишкам. But when Lord Chaitanya Mahaprabhu appeared, he appeared with his Nityasiddha associates were all Uttama Bhagavats. Но когда Господь Читания явился, он явился со своими личными спутниками, которые являются все Нити Сиддха Уттама Бхагаватами. Now the Uttama Bhagavat is under the influence of Yoga Maya. И Уттама Бхагавата, они являются под, находятся под влиянием Йога Майя. And Mahamaya cannot touch. Которых Mahamaya не может затронуться. Everything they say, everything they do is a transformation of Yoga Maya. Все, что они делают, все, что они говорят, это все есть трансформация Йога Майя. It's called Vikar. Vikar means transformation of Yoga Maya. Vichar, значит, трансформация Йога Майя. Whereas the Kanishka Bhakti is influenced by Mahamaya. Но Kanishka Bhakti, они под влиянием Mahamaya. Which means material energy. Что значит материальная энергия? Which means the mode of ignorance, the mode of passion, and the mode of goodness. Что значит эти три гуны, гуна страсти, невежества и благости? So one associate of Lord Chaitanya was called Shivananda Sen. И один из таких спутников Господа Читания его звали Шивананда Сена. There were many hundreds, but the story I wanted to explain today was the one of Shivananda Sen. Там сотни и сотни его спутников Господа Читания, но сегодня я хочу рассказать историю именно о Шивананда Сене. Shivananda Sen was an incarnation of... Anyone know? Шивананда Сен является инкарнацией, кто-либо знает? Кого? Brinda Devi. Brinda Devi. And Shivananda Sen had three sons. И Шивананда Сен имел трех сыновей. The eldest was Chaitanya Das. И самый старший был из них Chaitanya Das. Second was Ram Das. Второй был Ram Das. And the third was, he's very famous. И третий был очень известный. Kavi Kanapo. Kavi Kanapo. And Kavi Kanapo wrote the Gauranga Dinesh Deepika. И Кави Канапо написал Гауранга Динеш Дипику. Amongst other books. Среди других также. And this Gauranga Dinesh Deepika describes Lord Chaitanya's associates, who they were, or who they are, rather, in Krishna Lila. И эта Гауранга Динеш Дипика объясняет идентификации всех всех спутников Господа Читания, которые приходят в Кришна Лилу. Kavi Kanapo also was called Puri Das. Иногда Kavi Kanapo звали Puri Das. He was given a nickname by Lord Chaitanya. Это его было прозвище, которое дал ему Господь Читания. Sometimes Prabhupada would give nicknames. Иногда даже Прабхупада давал какие-то прозвища. When Prabhupada went to Germany in 1969, когда Прабхупада отправился в Германию в 1969, there was only three devotees in the whole of Germany. И было только лишь трое преданных на всю Германию. One of them was called Krishna Das. И одного звали Кришна Дас. And this is now 1969, very early days. Это 69-й год, очень ранний год для Диску. And Krishna Das, he worked in a jewelry shop. Этот Кришна Дас работал в ювелирном магазине. But he would go for morning walk with Prabhupada. Но он отправлялся на утренние прогулки с Прабхупадой. And he, whenever Prabhupada wanted to know something about statistics, и когда Прабхупада хотел что-то знать о статистике, he would ask Krishna Das. Он именно его спрашивал. Krishna Das always knew figures. И этот Кришна Дас, он хорошо знал цифры. Like the population of Ukraine. Например, население Украины. Кто-то знает? I googled it. Махарадж проверил в Гугле. 43 million. 43 миллиона. The murder rate. I googled it. И те, кто погибают. Yes. The suicide rate. И самоубийство, коэффициент самоубийств 20 every day. 20 каждый день.
wanted to make sure none of you commit suicide. Мы хотим быть уверены в том, что никто из вас не совершит самоубийство. So Krishna Das, he knew so many statistics. Этот Кришнадас знал хорошо статистику. Prabhupada joked. А иногда Прабхупада шутил. And gave him a new name. И давал новое имя. He called him Stats. Он назвал его Stats, which is short for statistics. Который был такой эксперт в статистике. Difficult to translate. Это такой сокращенная статистика. He called him Stats. То есть он называл его. He always has figures. То есть от слова статистика Stats это значит сокращенное прозвище. Он знал все цифры. So Shivananda Sen's youngest son, Lord Chaitanya, called Puri. И младший сын Шивананда Сен его звали Пури. So Shivananda Sen was, he's very famous for organizing the trip from Navadvip to Jagannath Puri. И этот Шивананда Сен был известен тем, что он организовал путешествие из Навадвипа в Пури. And in Krishna Lila, he always organizes the devotees to go and meet Krishna. А в Кришна Лиле также он устраивал встречи преданных с Кришной. So in Gaur Lila, he did the same thing. И также в Гаур Лиле он делал то же служение. So they would walk from Navadvip to Jagannath Puri. Иногда преданные отправлялись из Навадвипа в Пури. Because nowadays you catch a train, you fly. Сейчас в современное время мы можем летать на самолете либо ездить на поезде. In those days, no Ukraine Airways. Но тогда не было украинских авиалиний. And it would take them about 2 weeks. И в то время это занимало 2 недели примерно. And Shivananda Sen used to organize the walk. И Шивананда Сен это тот, кто организовал все эти переходы. And many times then he would organize where they stay. И иногда он даже организовал место стоянок. And when they crossed rivers, it's called a ferry. You'd have to catch a boat. И когда они переправлялись через реки, это называлось паром. То есть он также организовал. So one year they were all walking, possibly 200-300 devotees. И однажды они отправились с такой группой, которая состояла примерно из 200, а может быть из 300 преданных. And this is described in Anchalila chapter 1. Это описано в Анчалиле первой главе. But a dog also came. Одна собака отправилась с ним. Swabak. Like Ukraine dog. Мне нравятся украинские собаки. The dog also. Prabhupada says, this dog appeared to be street dog. И Прабхупада сказал, что это, кажется, уличная собака. And Shivananda Sen, he respected this dog and he looked after this dog. И Шивананда Сен, он выразил почтение этой собаке, и он взял ее с собой и присматривал. He saw this dog as like another pilgrim. И он смотрел на него, как на одного из паломников. Mm. And he would feed the dog. И он кормил его. Every night he would feed him. Каждую ночь он его кормил. Вреникис. And he would specially get sweets from Gaur Garadhar's cafe. Он даже организовал ему сладости из кафе Гаур Гададхара. Because he could go into the future. Почему? Потому что он мог отправляться в будущее. And the dog used to take the prasad. И эта собака принимала прасад регулярно. And then one day they came to a ferry, a river. И однажды они подошли к парому на реке. And the man in charge of the ferry, he was fussy. He didn't want to take the dog. И этот паромщик на реке, он не хотел брать собаку на борт. Some reason dogs are considered a little bit low class. Иногда собаки не считаются как бы низшего класса. Prabhupada said they pass urine on the tulsi plant. А Прабхупада даже упоминал, что они мочатся на тулсе. But I've seen the monkeys Govardhan Hill pass stool on the Govardhan Hill.
Но даже обезьяны на Говардхане, они испражняются на шилы на Говардхане. In my garden, Govardhan Hill, many Govardhan shilas. И в Махараджа доме на Говардхане там у него есть много шил. And I would sit in the garden and feed the birds. И иногда Махарадж любит посидеть в саду и покормить птиц. I even got an Indian book on birds. И даже у него есть книга «Птицы Индии». To identify the different birds. Как бы понимать, какие разновидности птиц там живут. Seven different types of birds that used to come. Например, как минимум 7 разных подвидов птиц прилетали. I used to feed them for gutia. Gutia? It's like those little worms that are cornflour that's fried in ghee. Это такой корм для птиц специальный там с червячками, там со всякими ингредиентами, то есть для подкормки. And many times the birds would fly onto a Govardhan Shila. И много разных птиц они прилетают на Говардхан Шила. And do poo-poo. И как бы мы испражняемся слегка. Poo-poo. Так называется. But they don't get reaction. Они не получают реакции. Because animal. Потому что животные. But if you do, you get reaction. Но если вы это сделаете, соответственно, вы получите реакцию. Big problem. So anyhow, this ferry, the person in charge of the ferry, didn't want to let the dog onto the boat. Этот человек, который был заведующий этого парома, он не хотел поднимать собаку на борт. So Shivananda Sen paid for him. И Шивананда Сен заплатил ему. To go on the boat. Чтобы собака могла зайти на паром. And every day Shivananda Sen would feed the dog. И также он его кормил регулярно каждый день. But one day he was too busy, and he neglected to feed the dog. И одним днем он просто был занят, и он пренебрег этой дневной обязанностью кормить собаку. And the dog went. И собака ушла. Shivananda Sen looked for the dog. И Шивананда Сен начал искать эту собаку. It's described in Chaitanya Charitamrita. Как описывается в Чайтанье Чаритамрите. One day when they needed to cross the river. Одним днём, когда им надо было пересечь реку. An Orissan boatman would not allow the dog to get in the boat. И этот лодочник, он не позволил собаке зайти на лодку. Shivananda Sen, unhappy that the dog had to stay behind. И Шивананда Сен был расстроен, и он послал на поиски. Paid the boatman. И он заплатил лодочнику. Got 10 panna of conch shells. 10 каких-то монет. To take the dog across the river. Чтобы собака перебралась на другую сторону реки. One day Shivananda Sen was detained by a tollman. И одним днём Шивананда Сен был задержан сборщиком налогов. His servant forgot to give the dog its cooked rice. И его слуга забыл дать собаке приготовленный рис. At night, when Shivananda Sen returned, и ночью, когда Шивананда Сен возвратился, and taking his meal, и принимал свой просад, he inquired from the servant whether the dog had been given its meal. И он спросил у своего слуги, получила ли собака свою еду. When he learned the dog had not been given food, и когда он услышал, что собака не получила свое питание, he was unhappy. Он был несчастлив. He then immediately sent 10 men to find the dog. И незамедлительно он направил 10 человек, чтобы найти эту собаку. When the men returned without success, когда мужчины вернулись, так и не найдя собаку, Shivananda Sen became very unhappy. И Шивананда Сена, он расстроился. And fasted. И постил, и начал поститься. So he took seriously this dog. То есть он принял очень серьезно, близко к сердцу эту собаку. He saw it as a Vaishnava. Так он считал ее Вайшнавом. And he thought it was his duty to look after the dog. И он видел это как свой собственный долг присматривать за этой собакой. And when he didn't feed the dog, he felt he had done aparad. И когда он не смог покормить собаку, он чувствовал, что он совершил оскорбление. Offense. Аппарат. Then to counteract that offense, he fasted.
И чтобы аннулировать эту аппаратху, он постился. So this is a Vaishnav. То есть это и есть Вайшнав. Vaishnav sees even the animal as devotee. И Вайшнав, он видит всех как преданных, даже животных. And is always afraid of apparat. И всегда боится оскорблений. In the morning they looked for the dog. И утром они начали искать эту собаку. But it could not be found anywhere. Но не могли найти ее нигде. All the Vaishnavas were astonished. И все Вайшнавы, они были удивлены. So then they continued to Jagannath Puri. Затем они продолжили свое путешествие в Пури. When all the devotees came to see Lord Chaitanya, когда все преданные пришли увидеть Господа Чайтанью, they saw the same dog was sitting a little bit apart from Lord Chaitanya. Они вдруг неожиданно увидели, что эта собака, она сидела несколько в стороне от Господа Чайтани. Lord Chaitanya was throwing prasad to the dog. В это самое время Шри Чайтанья Махапрабху бросил собаке остатки зеленой мякоти кокосового ореха. Smiling in his own way, Chaitanya Mahaprabhu was saying to the dog, chant the holy name Ram, Krishna and Hari. И улыбаясь, Господь Чайтанья произнес, повторяя святые имена Господа Хари. Seeing the dog eating the prasad, увидев собаку, поедающую прасад, and chanting Krishna, Krishna, и повторяющую снова и снова Кришна, Кришна, Puna, Puna, again and again, снова и снова, all the devotees were very much surprised. Все присутствующие преданные просто онемели. When Shivananda Sen saw the dog sitting in that way, и когда Шивананда Сен увидел собаку сидящую таким образом, and chanting the name of Krishna, и повторяющую святые имена Господа, he offered his obeisances. Он предложил ей свой поклон. So the Vaishnav can offer obeisances to a dog. Итак, Вайшнав может предложить свои поклоны даже собаке. We're used to offering obeisances to Guru. Мы привыкли приносить поклоны нашему гуру, and maybe to other devotees. Может быть, другим преданным. But here we sing Mahabhagavat Shivananda Sen. Но здесь мы видим Махабхагавата Шивананда Сен. Offering obeisances to dog. Предлагает поклоны собаке. Now the next verse. Следующий стих. The next day, no one saw the dog. На следующий день никто не мог увидеться. For it had obtained its spiritual body. Так как она достигла духовного тела. And departed for Vaikuntha. И отправилась на Вайкунху. Spiritual kingdom. Духовное царство. So the dog, собака, went back to Vaikuntha. Итак, собака, она отправилась назад на Вайкунху. Not bad. Неплохо. We are living here in Dnipro, Ukraine. Мы живем здесь, в Днепре, на Украине. Struggling with the principles. Боремся с принципами. And we have economic problems. И мы имеем экономические проблемы. We have husband-wife problems. Мы имеем проблемы с мужем, женой. We have health problems. Мы имеем проблемы по здоровью. We're practicing sadhana bhakti. Практикуем sadhana bhakti. Every day, getting up early, chanting. Каждое утро поднимаемся рано и повторяем свои fasting on the Kaddishi. Иногда постимся на Экадыши. But this dog, no Kaddishi. Но эта собака, она не была никакого Экадыши. No sadhana bhakti. Не было sadhana bhakti. Нет. It's Kripa Shakti. Называется Kripa Shakti. 100% mercy. 100% милость. And it goes back to the spiritual. И она отправилась домой к Богу. And we stay here. А мы остаемся здесь, в Днепре. We have to stay. Ukraine buses. И мы должны оставаться здесь, украинские жители Васи. Dog has eaten us. The dog has eaten us. Собака победила нас. So what does Prabhupada say? I read Prabhupada's report. Прочитаем. The dog, I mean, going back to Godhead, Prabhupada says, this is the result. И отправление домой к Богу – это есть результат. Of sadhu sangha. Общение с преданными sadhu sangha. Consequent association with Chaitanya Mahaprabhu.
то есть следствие общения с Господом Чайтанья Махапрабху. And promotion back home, back to Godhead. И продвижение назад домой к Богу. This result is possible even for a dog. И этот результат возможен даже для собаки. By the mercy of a Vaishnava. По милости Вайшнава. There's different types of mercy. Имеются разные типы милости. And the word is kripa. Это слово kripa. I give you an example. Я дам вам пример. Let's say you're very hungry. Например, скажем, что вы голодны. And you knock on someone's door. И вы стучитесь кому-то в дверь. You say, I'm from Dnipro, I'm very hungry. Вы говорите так: я из Днепра, я очень голоден. I'm from Pavlograd. I am very hungry. Или говорит: я из Павлограда, я очень голоден. Give me food. Give me food. Дайте мне пищу, дайте мне. So then, Tarun Krishna, temple president. Потом Тарун Кришна, президент храма. He's very kind. Он очень добрый. You see his face very kind. Посмотрите на его доброе лицо. He says, "Yes, come into the kitchen." Он говорит: да, пройдемте на кухню. And here's a ghee. Здесь у нас есть ghee. There's flour. Здесь мука. There's a rice. Здесь рис. And there's potato. И также картошка. Potato. Ukraine potato. Cook. Приготовь себе. So then the man cooks. И потом человек, он готовит. He cooks himself. Он сам готовит. Now, is that mercy? Is Tarun Krishna giving mercy? Это милость. Дает ли Тарун Кришна милость таким образом? Yes, he's being very kind. Да, он очень добрый. But then, the next day, another man comes. А следующий день другой человек приходит. And knocks on the temple door, says, "Give me Nitai Gaura Chandra Jagannath Subhadra Balaram Ki." Next day, another man comes. Следующий день другой человек приходит. He's also hungry. И он также голоден. Knocks on the door. И он стучит в дверь. And he asks Tarun Krishna Prabhu. И он спрашивает Тарун Кришна Прабху. Give me some food. Дайте мне, пожалуйста, покушать. So then Tarun Krishna, he takes the prasad of Nitai Gaura Chandra. И Тарун Кришна дает прасад от Нитай Гаура Чандры. It's already cooked. Это все уже приготовлено. Beautiful kachori. Прекрасные кочори. Самоса. Самосы. Kheer. Sandesh. Sandesh. Beautiful sweets from Gaur Gadadhar restaurant. Прекрасные сладости из ресторана Гаур Гададхара. With real milk. Настоящее молоко. Not powdered milk. Не порошковое какое-то. It's offered to Nitai Gaura Chandra. Это предложено всё Нитай Гаура Чандра. And he gives it to the man. И он даёт этому мужчине. And the man eats it. И этот человек ест. Is that mercy? А является это милостью? No. But it's more mercy. Но здесь больше милости. Because the man didn't have to cook. Потому что этому мужчине не надо готовить. Plus it's offered to Nitai Gaura Chandra. Всё уже было предложено Нитай Гаура Чандра. And it's Mahaprasad. Это все из Махапрасад. So then, one week later. Затем через неделю позже. Another man comes. Другой человек приходит. To Dnipro temple. В храм Днепропетровск. His name is Parthasarathi Das. Das, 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 das. And he knocks on the door. Он стучит в дверь. Hare Tarun Krishna. I'm very weak. Я очень слаб. I never ate. Я никогда не ел. Please give me the food. Дайте мне пищу, еды. Then Tarun Krishna, he goes into a special secret cupboard. И Тарун Кришна отправляется в особое секретное место. And he has Maha Maha Prasad. Там он держит Maha Maha. Offered remnants of Niranjana Swami. Там он держит остатки пищи Niranjana Swami. Читание Чандрачаран Прабху. И также читание Чандрачаран. Remnants Prabhavishnu Prabhu. Remnants Bhakti Vaibhav Maharaj. All mixed together. Остатки смешаны вместе. Maha Maha. То есть это уже Maha Maha. And he gives it to Parthasarathi. Is that mercy? Является это милостью? So different types of mercy. Видите, разные типы милости. Different types of mercy.
Yeah. So, by the mercy of a Vaishnav, even a dog can go back to Godhead. Поэтому, по милости Вайшнава, даже собака может отправиться домой. Prabhupada says, continuing, Прабхупада продолжает здесь. By rendering a little service, предлагая небольшое служение, even by eating prasad, а даже просто поедая прасад. What to speak of chanting and dancing? Что говорит о повторении и танцах? Everyone can be promoted to Vaikuntha. Каждый может отправиться домой назад на Вайкунху. So Prabhupada is saying, what to speak of chanting and dancing, just taking some prasad. Прабхупада говорит, что что говорить о танцах и воспевании, то есть можно просто принимать прасад. One can go to Vaikuntha. И мы можем отправиться на Вайкунху. We're always stressing, understand the philosophy. Мы всегда акцентируем наше внимание на философии. But the dog can't understand philosophy. Но собака, она не может понять философию. So simply by eating, that dog goes back. Просто вкушая, то есть это собака, она отправилась. I remember when Prabhupada came to South Africa in 1975. Когда Махарадж понял, когда Прабхупада приехал в Южную Африку в 1975 году. And he stayed in the Brahmacharya room. И он остановился в брахмачарской комнате. And I was the pujari. И Махарадж был пуджари. And one time I went in, Prabhupada was having breakfast. И однажды Махарадж зашел, и Прабхупада принимал прасад, завтрак. And Prabhupada was in a joking mood. И он был в таком шутливом настроении. And Hari Kesh Prabhu was telling Prabhupada's story. И Хари Кеш Прабху рассказывал Прабхупаде историю. He was saying that Charles Darwin, the evolutionist. Он говорил о Чарльзе Дарвине, evolutionary. He was Charles Darwin came up with evolutionist. Charles Darwin had a son. И этот Чарльз Дарвин, он имел сына. And the son came up also with an atheistic philosophy. И этот сын он также изобрел какую-то атеистическую философию. And Charles Darwin's son said that one time North America and South America were joined together. И он сказал, что одно время Южная и Северная Америка были вместе. And that was joined with England and Spain and Africa. Это все было вместе соединено с Англией, Испанией и Африкой. Then the continent split open. И в один момент континенты они разделились. And then from out of the sea came the moon. И из океана взошла луна. This is Hari Kesh Maharaj telling Prabhupada. Это Хари Кеш Махарадж сказал Прабхупаде. And Hari Kesh said yes, and the moon came out of the sea. И он сказал, что луна вышла из океана, из моря. And then Prabhupada said yes, the moon came out of the sea. И Прабхупада подтвердил, да, луна вышла из океана. And then Prabhupada went like this. И Прабхупада показал таким образом. And then hit the scientist on the head. И ударил ученого по голове. Prabhupada was making joke, парихасья. То есть Прабхупада был в таком шутливом настроении, парихасья. In the spiritual world, Krishna's always making joke. И в духовном мире Кришна всегда какие-то шутки, так сказать, откалывает. Рамачандра not making joke. Рамачандра никогда не шутит. Шингадев doesn't make jokes. Тем более Нарасимха даже не шутит. Шингадев is. Нарасимха Дева такой. Krishna always making joke. Но Кришна он такой шутливый, он всегда делает. So Prabhupada made the joke. И Прабхупада также отпускал шутки. So then Prabhupada's plate came out of his room. И потом тарелка Прабхупады вышла из комнаты. And in the morning, Prabhupada would take fruit. И утром обычно Прабхупада принимал фрукты. And he took orange. И он любил апельсин. And he chewed the orange, and then what was left was the orange which had been chewed. И он обычно его пережевывал, какие-то вот этот, ну, остатки, да, вот это пережеванное оставались на тарелке. So I found the orange plate. I found it in my hand. И Махарадж одним моментом нашел эту тарелку в его руках. I thought Krishna gave me a little bit of intelligence. И он подумал, что Кришна дал ему разум. And I ate it. И я взял себе, ну, Махарадж съел. So maha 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 prasad. Therefore, I'm still here in
practicing devotion. Поэтому я все еще продолжаю практиковать преданность. So, a bug. Мошка. Prabhupada says, it is therefore requested. Поэтому требуется. That all our devotees in ISKCON community. Все наши преданные в нашем обществе ИСККОН become pure Vaishnavas. Должны стать чистыми преданными. So by their mercy. По этой по милости. All the people of the world. По их милости все люди мира будут отправлены на Вайкунтха-локу. Even without their knowledge. А даже без какого-либо знания. You would think that to go to Vaikuntha, you need sambandhana jnana. Кто-то может думать, что чтобы отправиться на Вайкунтху, нужна самбандха гьяна. But Prabhupada saying even without knowledge, one can go. Но Прабхупада подтверждает, что даже без знания можно отправиться туда. But one needs special kripa. Просто нужна особая крипа. And the kripa comes from Lord Chaitanya. И эта крипа она приходит от Господа Чайтаньи. But through the Vaishnavas. Но через Вайшнавов. There's a word now, power of eternity. Это слово. It's like I empower someone to sign on my behalf. It's called power of eternity. И это такой термин, когда я кого-то уполномачиваю подписать в мою пользу какой-то документ. So Lord Chaitanya's confidential associates have that authority to give kripa. И спутники Господа Чайтаньи, они имеют этот авторитет, эту уполномоченность дать милость крипу. So Prabhupada continues. И Прабхупада продолжает. Everyone should be given a chance. Каждому должен быть дан шанс. To take prasad. Принимать прасад. And be encouraged to chant the holy names Hare Krishna. И быть вдохновленным повторять святое имя Харе Кришна. And dance in ecstasy. И танцевать в экстазе. By these three things. Благодаря этим трем вещам. Although perform without knowledge. Даже совершая без какого-либо знания. Or education. Или образование. Even an animal went back to Godhead. Даже животное может отправиться домой к Богу. So, like this Rath Yatra we're going to have next weekend. Yes. Chanting, dancing, and prasad. Как, например, эта Рath Yatra, которая собирается случиться на следующей неделе, там будет просто танцы, прасад и воспевание. We're not even speaking from Bhagavad Gita. Мы даже не говорим о темах Бхагавад-гиты. There is no philosophy really spoken. Там как бы нет какой-то философии, не объясняется. When Lord Chaitanya went to South India, he didn't preach. Когда Господь Чайтанья отправился в Южную Индию, он не проповедовал. For general public, he was chanting, dancing. И для обычной публики он просто танцевал, воспевал. That's why this Rath Yatra is so important. Поэтому эта Рath-Yatra очень важна. And food for life is so important. И также программа «Пища жизни» очень важна. Going to the park, I remember last year, I would walk in that park. Махарадж помнит, последний приезд он гулял в парке. And devotees from this temple were chanting. И преданные обычно собирались для воспевания там. So, if we can explain some philosophy, that's also good. Если мы пытаемся объяснить какую-то философию людям, это тоже хорошо. Therefore we give out books. Поэтому мы раздаем книги. So one understands, it's called sambandhana jnana. Если мы понимаем эти вещи, это то, что называется самбандха гьяна. This starts with the understanding I'm not this body. Эта философия начинается с понимания я не есть это тело. I'm the servant of God. Я являюсь слугой Бога. The identity of God. У меня есть божественное тождество. How material nature works. Или как материальная энергия работает. Why people suffer. Почему люди страдают. Why do people suffer? Почему же люди страдают? Because of the law of karma. Почему? Потому что есть законы кармы. But people don't understand this. Но обычные люди не понимают этих вещей. Even if you point out, it's the law of karma, people become angry. И даже если мы укажем им конкретно, что это закон кармы, люди они become angry. If there's a road accident,
Например, если случается какой-то инцидент на дороге. I checked again Google. 1.25 million people died last year on the roads. Четверть миллиона погибло в прошлом году на дорогах. 1.25 million died on the roads. Traffic accident. 1,250,000 людей погибло в прошлом году на дорогах. 3,400 people die every day. 3,400 человек погибает каждый день. Road accident. На дорожных происшествиях. Then if you say, oh, it's karma. Если мы скажем, это карма. This person died in road accident. То есть он погиб в дорожной катастрофе. Family members become very angry. Его члены семьи становятся очень злыми. Very, very angry. Очень. But it is karma. Но на самом деле это есть карма. In the past life they did something, maybe they ran someone over or something. Может быть, в прошлой жизни они кого-то переехали, может быть. And they get reaction. Поэтому они получают реакцию. So we understand this. Мы это можем понять. And this is beginning stage of Sambandhana Gyan. Начальная стадия Sambandhana Gyan. And then Sambandhana Gyan, Maya Tattva, Jiva Tattva, Vishnu Tattva, Shakti Tattva, and then go more higher to Rasa Tattva, understanding Rasa. То есть это идет выше, к Раса Таттве, понимание Расы. And a higher type of Sambandhana Gyan. И высший тип самбандхагьяны. Is you have knowledge of your relationship with Krishna. Когда мы имеем понимание взаимоотношений наших с Кришной. I am friend of Krishna. Например, я друг Кришны. I am Vatsalya Rasa, like Mother Yasoda, following in her footsteps. Или я Vatsalya Rasa, как Мама Яшода, следую по стопам. Or Madhuya Rasa. Или Madhuya Rasa. But this only comes on higher stage. А это приходит только на высших стадиях. And on the lower stage we can't imagine. На низших стадиях мы даже не можем вообразить себе. It's called kalpana. Kalpana means to imagine. Kalpana значит воображение. But it will naturally manifest. Оно это естественно будет проявлено. When you become free from material contamination. Когда мы станем свободными от материального осквернения. You will start to realize. Мы начнем понимать. And Prabhupada, this is called sarup. Сиди. И Прабхупада ясно пишет, что это называется Сварупа Сиди. В учении Рамананда Рая в 8 главе Мадхавиюги. So this is all on higher stage. Это все на высших стадиях. What stage? Какая стадия? Deep ruchi. Глубокий вкус. Асакти. Или асакти или ручи. We're all on a lower stage. Мы немножко ниже. So we just see ourselves Jiva Srupaya. Krishna Nityadas, in a general way, servant of Krishna. То есть мы должны видеть в общем, как Дживера Сварупа Хая Кришна. And we pray for that day. И мы молимся о том дне. When we can understand deeper things. Когда мы поймем более глубокие вещи. And this will come by kripa. И это придет по милости. Not by mental adjustment. Не ментальными какими-то выдумками. So Prabhupada has given us the process. И Прабхупада дает нам этот процесс. We follow carefully. И мы аккуратно следуем. And we can achieve same destination as Shivananda Sen's dog. И мы можем достичь того же назначения, как собака Шивананда Сена. You can go from Ukraine dog. Мы можем отправиться от украинской собаки. To Vaikuntha собака. До собаки с Вайкунтхи. Maybe even Vrindavan собаки. Ну, может быть, даже собаки во Вриндаване. Not bad. Неплохо. Нитай Гаура Чандра ки. Джай. Шрила Прабхупад ки. Джай. Шивананда Сен ки. Джай. Гаура Бриндаване. Хари Бол. So, you'd like to ask any short question? Может, кто желает спросить на короткий вопрос? Гуру Махарадж, в прошлый свой приезд вы рассказывали о том, вы читали книгу, цитировали книгу Бхактисиддханты Сарасвати, где говорится, что каждый преданный, конечно, адхикари,
освобождает три поколения своих родственников в прошлом и три поколения в будущем. Хотелось бы узнать, какого рода это освобождение. Это освобождение от грехов, или это рай, или вайкунха? Last time when you went to Ukraine, you mentioned, you quoted book of Харинам Читамани Бхактивинода Такура. Бхактисиддханта Сарасвати, he mentioned that Kanishka Adhikari, beginning devotee, he can deliver three generations. Oh. From past and from future, what kind of deliverance or liberation? It's in Vaktravali. Это упоминается в книге Вактравали. Vaktravali is by Sundarananda Vidyanatha. Это автор Сундарананда Видьянатха. And he was like right-hand man of Bhaktisiddhanta. И он был правой рукой Бхактисиддханты Сарасвати. And he knew shorthand. И? Shorthand. Он был пищей. Yeah. So when Bhaktisiddhanta would speak, he would write in shorthand. Okay. Он писал коротко то, что говорил Бхактисиддханта Сарасвати. And he's the only person who recorded the talks. И только он. Bhaktisiddhanta. Только. There was no tape recorder. Не было магнитофонных записей, не было приспособленных техник для этого. Tape recorder. Не было магнитофона, чтобы записать. This is 1930. Это 1930. So he wrote down shorthand. И он быстренько записывал краткие фразы. And then they printed the book Vaktravali. И он потом опубликовал книгу Vaktravali. It was 42 talks of Srila Bhaktisiddhanta. Где было 42 лекции Бхактисиддханты Сарасвати. And in one of the talks, Srila Bhaktisiddhanta said. В одной из таких разговоров Бхактисиддханта Сарасвати говорит, Канишна может освободить три поколения. Мадхьям 14. Мадхьям 14. And the Uttama 100 generations. И Уттама Бхагавата 100 поколений. But when Lord Chaitanya met Ishwarapuri in Gaya. Но когда Господь Чайтанья встретил Ишварапури в Гае. And Ishwarapuri became guru of Lord Chaitanya. И затем Ишварапури стал гуру Господа Чайтанья. Lord Chaitanya in the Chaitanya Bhagavat said. Господь Чайтанья в Чайтанье Бхагавате сказал. Simply by seeing you. Просто видя тебя. 10 million forefathers are liberated. 10 миллионов предков будут освобождены. So then the question is, what type of liberation? Вопрос был, какого типа освобождения? So, there's different types of definition of the word liberation. Есть различные типы определений освобождения. But generally, we would say liberated from past sinful activity. Но обычно это применяется к такому пониманию, как освобождение от прошлых греховных реакций. That means your aparabdha karma is wiped out. То есть, это, например, аппарата карма была, так сказать, вычищена. But doesn't mean you have prema. Но это не обозначает то, что мы получаем прему. So that's usual liberation meaning. То есть это обычное как бы понимание этого термина. Then there's paramukti, supreme liberation. Но есть парамукти, высшее освобождение. And that would mean to gain your eternal relationship with Krishna. То есть значит это обрести свои вечные взаимоотношения с Кришной. In Сакхи-раса-ватсалья-раса-чура. То есть в одной из этих рас. So at least it's the first one. Ну как минимум это первое. But I don't want to speculate. Я не хочу спекулировать. But whichever way it works out, it's good fortune. То есть, ну, в какой-либо путь, каким-либо путем оно срабатывает, это все является нашей большой удачей. So by you practicing bhakti, если вы практикуете преданность, even though you may not be Uttama Bhagavat, может быть, вы не являетесь Уттама Бхагават, and you may be Kanishtha Bhagavat, может быть, вы просто Каништха Бхагават, you're purifying yourself, вы очищаете сами себя, and your family members, и также членов своей семьи. Then another question is, Kanishtha Bhakta liberates three generations. Другой вопрос в том, что Kanishtha Bhakta освобождает три поколения. Now is that three generations in this life, or is that my last life, and the life before that, and the life before that? Является ли три поколения в этой жизни, или предыдущие, или до того, или еще?
в одной из предыдущих. That's another question. То есть это другой вопрос. That I'm not actually able to. I don't want to speculate. Я не хочу спекулировать, и я не был бы способен ответить на. But if we're Kanishka Bhaktas. Но если мы Kanishka Bhakti. Definitely, we're purifying our family dynasty. Определенно мы очищаем нашу семейную династию. Definitely. Определенно. And then, of course, in the seventh canto. И в седьмой песне. Regarding Prahlad Maharaj. В соответствии относительно Прахлады Махараджа. Who prayed that his father be purified. Тот, который молился о том, чтобы его отец был очищен. Lord Nrisimhadev said. Господь Нарасимха сказал. Three times seven. Три раза по семь. 21 generations. 21 поколение. So different things are said in different quotes from different scriptures say different things. То есть различные цитаты с разных писаний могут быть здесь применены. But the more advanced you are, но насколько вы больше продвинуты, the more you can benefit your family members. Настолько вы можете принести пользу вашим членам семьи. In this lifetime. Либо в этой жизни, and in past lifetimes, или в прошлой жизни, and in the future yet to be. О, или в будущем. So the thing is, you try to become as advanced as you can. То есть момент в том, что вы должны быть как более больше продвинутыми, как вы можете. Да. За лекцию и такой вопрос. В прошлой лекции вы говорили, что есть следование, а есть подражание. И вот правильно ли я понял, что следование это в соответствии со своими возможностями? Следование это в соответствии со своими возможностями, применяя разум. И в соответствии со своими возможностями. Это следование. Last class you mentioned the two types of following, anusara anukara, imitation and following. So what kind of following is it according to our ability or by using intelligence and by our abilities or qualities to follow? Abilities or qualification to follow, and also by using intelligence. Well, we have to be honest. For instance, some people need to get married. Например, каким-то людям нужно жениться. And facility is given for that in the practice of Bhakti Yoga. И даются возможности в практике Бхакти Йоги для этого. And in the Kali Yuga, actually. It's the safest ashram. И в Кали-Юге это является самым безопасным ашрамом. And most of Lord Chaitanya's associates were married. И большинство спутников Господа Чайтаньи они были женаты. Шивананда Сен was married. Например, Шивананда Сен. So one has to be honest with oneself. Каждый должен быть честен сам с собой. And this the Dharma Buddhi Yoga Krishna can help you be honest. И Кришна, если мы честны, Он Кришна нам помогает. He can reveal to you your proper situation. И Кришна объявит наше настоящее правильное положение. And then from that position you try to follow in the footsteps. И с этого положения мы попытаемся следовать по стопам. Instead of imitating. Вместо имитации. Yeah, better to be properly situated. То есть лучше быть правильно расположенными. I remember Prabhupada was translating the Bhagavatam 8th canto. И я помню, когда Прабхупада переводил восьмую песню. The story of Gajendra. Это история Гаджендры. The elephant. Слона. And the elephant was fighting the crocodile. И этот слон сражался с крокодилом. This is on higher planets. То есть это на высших планетах. And this fight went on for 1,000 celestial years. И эта битва длилась более 1000 небесных лет. I think the crocodile was an incarnation of King Indradumna. Я думаю, что крокодил был воплощением царя Индрадюмны. And
I think the elephant was King Huhu. Something like that. И этот слон был воплощением царя Хуху. Around the other. Anyhow, ordinarily the elephant will defeat the crocodile. Так или иначе, этот обычно слон может победить. The elephant we have in South Africa, very big. То есть в Южной Африке очень большие слоны. So, but in this case, the crocodile got the better of the elephant. Но в этом случае крокодил он одержал победу над слоном. Почему? Почему? His was on his environment. Yes, he was in the water. In the water. So, Prabhupada and the Purport said, you've got to be in your correct environment. То есть Прабхупада сказал, что мы должны быть правильно расположены в своем окружении. Or ashram. Или ашрам. And then you are strong. И тогда мы сильны. And Prabhupada was writing this in reference to his beloved disciple. И Прабхупада он написал это по отношению своих возлюбленных учеников. Мадхвиса Махарадж. Например, Мадхвиса Махарадж. Who's now late. Passed away last year. Он оставил тело в прошлом году. So Madhavisa Maharaj joined in San Francisco. Madhavisa, он присоединился в Сан-Франциско. And Prabhupada called him the Emperor of Sankirtan. Прабхупада назвал его императора Киртана. Very much enjoyed chanting Krishna's name. Он очень наслаждался воспеванием святого имени Кришны. And he ended up Madhavisa Maharaj in Australia, and he was the main devotee preaching in Australia. И закончил он в Австралии, он был один из самых главных преданных в Австралии. And Prabhupada gave him sannyas. И Прабхупада дал ему сannyas. But he had a problem. Но он имел проблемы. And he fell down. И он упал. And when Prabhupada got that information, Prabhupada wrote this book. И когда Прабхупада получил эту информацию, он написал этот комментарий. That you have to be in the right situation. То есть мы должны быть правильно расположены в нужной. Madhavisa was in the wrong. He was sannyasi. He should have remained as Grihastha. И Мадхвиша, он был в неправильном, так сказать, но неправильной обстановке, в ситуации, поэтому он не должен был быть сannyasi. So this is just an example of imitating. То есть это просто пример имитации. Or being honest and admitting. И быть честным и признать. That you may have some attachments or anattas. То есть мы можем иметь какие-то привязанности либо анатты. And humbly following in the footsteps. И смиренно следовать по стопам. Rather than imitating in the name of pratistha. Или имитировать, так сказать, преследуя пратишну. So anyhow, Madhavisa Prabhu, he did have that problem. Так иначе, этот Мадхвиша Прабху, он имел эти проблемы. But he carried on practicing bhakti. Но он продолжал практиковать бхакти. I remember meeting him at Govardhan Hill. Я помню, когда его встретил на Говардхане. And then one day I saw him at Radhakund. И однажды я увидел на Радхакунде. And he was sitting on the steps right where you were sweeping. И он сидел на тех ступенях, там, где мы принимали омовение. У него такое сильное тело. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Chanting very loud. Он так громко повторял ступени. Almost as if it was like a challenge to the Babaji's. То есть он как бы бросал вызов этим Бабаджи местным. And then one year later I read he passed away. И буквально недавно я прочитал, что в прошлом году. So I have no doubt he went back to the spirit. Well, he will take birth in Lord Chaitanya's pastime. Я думаю, нет сомнения, что он примет рождение в игре Господа Читания. This is already Lord Chaitanya's pastime. Но это уже есть лила Господа Читания. But he'll get Sakshat Darshan. Но он получит непосредственный даршан. Because he loved the holy name. Так как он любит святое имя. And he'll get personal association with Lord Chaitanya. И он получит личное общение Господа Читания. As will any Vaishnav who's tried to help preach. Это ждет каждого Вайшнава, кто пытается помогать проповеди. Будь то мужчина либо женщина. Whether you are a sannyasi or not is irrelevant. И не имеет значения, sannyasi вы либо кто-то другой. Little bit clearer. Чуть-чуть яснее стало, да? Является ли освобождение четыре вида, помимо слияния с Браманом на Вайкунхе, видом духовной обусловленности, так говорит Джива Госвами Бхакти Сандарбах? И если да,
А есть ли прогресс Вайкунхи во Вриндаване? То есть правда ли это? Свайкунхи. Свайкунхи до Вриндаване. Является ли Вайкунха формой духовной обусловленности? Джива Гатвами mentioned in Сандарбас that the four types of liberation. Is it considered to be a kind of spiritual conditioning? And is the way go up from Vaikuntha to Vrindavan? Is there some way to make a progress from the level of Vaikuntha to the four types of liberation? Yeah, four types. Четыре вида освобождения. What called Sastri? Sarshti, Samipya, Samitya, Salokya, Sarupya. Are in same opulence as the Lord? Те же богатства как у Господа. Personal association with the Lord. Личное общение с Господом. Sarupya, same form as the Lord. Та же форма как у Господа. The last one. На той же планете, same planet. Opulent, same Lokya, Salokya, same planet. They're in relation to Vaikuntha. Это все касается Вайкунхи. And it's wonderful. Это прекрасная вещь. But the pure Vaishnav does not even desire these four things. Но чистый Вайшнава даже не желает этих прекрасных четырех вещей. They're willing to stay here in Dnepro. Он просто охотно остается здесь, в Днепропетровске. And remain temple president life after life after life. И остается президентом храма жизнь за жизнь. Даже без желания отправиться домой в Бог. All they want is prem. Просто он хочет прем. That is our desire. Prem of Pumarjuna. Simply desire prem. То есть это наше желание обрести прем. Krishna wants to keep us as temple president. И Кришна хочет держать нас здесь президентом храма. 10 million births. 10 миллионов рождений. No harm. Нет ущерба. Thank you. And you can stay with your wife. Вы можете оставаться со своей женой. But maybe she become man next life, you become wife. Ну, может быть, поменяемся. Мы будем меняться все время. Она может стать мужчиной. Но всегда оставайтесь, ну, так сказать, ответственным. Anything else, Mr. Lokanath? Что-то еще, господин Локанат? Милости, которые там говорили впереди, может ли получить кто-то, который крепостит? Да. Может кто-то получить такую милость, если у него на счету духовных благочестий абсолютно нет? If somebody can get this kripa by not having anything on his spiritual bank account, if there is a zero. Yes, it is possible. Да, это возможно. And the dog is the example. Например, собака это есть пример. And the animals in Jarikanda forest. Или животные в лесу Джариканда. What animals in Jarikanda forest? Что по поводу этих животных в лесу Джариканда? Кто там был? Слоны? Тигр. Lion, not so much India. Не так много львов. South Africa. В Южной Африке много. В Индии не так много львов. Tiger more India. Тигры, Индия. Oh, what else? Кто еще? Deers. Deers, олени. And Lord Chaitanya, he's taking bath in lake. И Господь Читания принимал обновение в Гузере. Он читал Гаятри. Elephant comes and splashes elephant with water. И слон пришел, и он побрызгал на него водой. And the elephant comes to the level of Bhava Bhakti. И он незамедлительно ощутился на уровне Бхава Бхакти. But that elephant didn't go to Mangalarati. Но этот слон не ходил на Мангаларати. The elephant wasn't temple president. Он не был президентом храма, когда он Кришна был. Elephant didn't follow the four regulations. Например, не следовал даже четырем принципам. An elephant got very high.
Но он получил очень высшее. So you can take birth as elephant in Jarakhand forest. Может быть, вы тоже получите эту форму слона в лесу Джариканда. Будьте счастливы. Be very happy as elephant. Будьте счастливым слоном. Я хотел добавить. И собака, это ж не слон, не собака. Это живые, в прошлом они могли наработать, дай Боже, какое бы очистить. So he proposes that all the elephants, like dogs and all the animals of Jarakhanda, they maybe got some previous credits from previous pastimes. It's a good point, it's a good point. Очень хороший момент. But the scripture doesn't tell us. Но Писание не говорит об этом. The example is Nityasiddha, Sadhanasiddha, Kripasiddha. То есть примеры Нитья-сидда, Садхана и Крипа. And Rupa Goswami gives the example of Kripasiddha, Sukadeva Goswami. И Рупа Госвами дает пример Крипа-сиддхи, это Шукадева Госвами. Because he's in the womb of his mother. Так как он был в утробе матери. Or Sutta Goswami. He's in the womb of his mother for 16 years. Шукадев. He gets mercy. He hears the Bhagavatam from him. Он получил милость, он слышал Бхагаватам в утробе. But then you may ask, well, what was Sutta Goswami in his previous life? Но мы можем спросить, а кто же был этот Шукадев Госвами в своей предыдущей жизни? It's not mentioned. Это не упоминается. So the point that the animals in previous life maybe could be, or maybe not. Этот момент по поводу животных в их предыдущих жизнях может, так сказать, быть поднят, может быть и нет. Like this dog, Shivananda Singh dog. Например, эта собака Шивананда Сен. The acharyas are not explaining anything about the dog's last life. То есть ачарьи не объясняют ничего по поводу этой собаки прошлой жизни. So we don't actually know. На самом деле мы не знаем. But when you become very advanced, maybe Krishna will tell you in the heart. А если вы станете более продвинутыми, может Кришна вам явит в сердце это знание. But then, if the dog in the past life was already practicing, it would minimize the whole idea of kripa. Если бы эта собака, она бы практиковала в прошлой жизни, то она бы минимизировала эту идею по поводу крипы. Yeah, one example of kripa. You're walking from the temple. Например, еще один пример этой крипы. Вы back идете из храма. To your flat, Numa. Отправляетесь в свою квартиру. And one person walks up to you. И какая-то личность подходит к вам. And you don't know the person. И вы не знаете эту личность. And you never met the person. Никогда не встречали. And he gives you $1 million. И он дает вам $1 million. Take it, take it, take it. Возьми, быстро. And then walks away. И уходит. And you never see him again. И никогда вы его больше не увидите. But what we're getting is worth more than $1 million. Но мы получаем гораздо больше, чем $1 million. It's unlimited wealth. Это не безграничное богатство. Faith in the holy name. Это вера в святые имена. Prashad. Или посла. Darshan deity. Darshan божество. Srila Prabhupada. Jai.